Сегодня у нас Volkswagen Polo в работе с мотором MPI, как мы это все любим. Приехали с жалобой и на зарядку, и на стартер. Ну, с зарядкой я пока проблем не вижу, но со стартером действительно есть проблемы. Проверили аккумулятор. Если верить нашей коробочке, то аккумулятор жив на 40%. 510 заявленный ток, 325 может отдать. Очень большое внутреннее сопротивление, так что аккумулятор в помойку. Ну, сейчас мотор запускается, со звуками, но запускается. Но до этого нам пришлось ее толкать, чтобы запустить. Также нам сказали, что второй запасной аккумулятор в багажнике. Но ему не лучше. Здесь даже пусковой ток меньше, чем на том. И они оба в помойку просятся. Ну, приступили мы к снятию стартера. Также поменяем привод кулисы. Видите, как он болтается. И довольно туго ходит. То есть вот эта ручка должна шевелиться. Механизм. А здесь вот такой люфт. Ну, при снятии она даже развалилась на две части. Вот эта штучка стоит вот здесь вот. Видите, какой у нее люфтик. Ну вот, выдрали мы стартер. Здесь мы все почистим. Венцы с виду хорошенькие. Вот он, наш сам стартер. Развалился тут подшипник в носу. Стандартное явление для Volkswagen. Мы, конечно, попробуем это отремонтировать, но я боюсь, что скорее всего будет другой стартер и, возможно, китайский. Так, он крутит, конечно, хорошо, но вот эта часть болтается. Просто вся проблема заключается в том, что вот это соединение, вот здесь вот стопор стоит, его очень трудно разобрать. Нет, разобрать довольно легко, собрать обратно довольно трудно. Вычищаем посадку под стартер. Почистили прилегающую плоскость стартера, почистили проводочек плюсовой. Пока тут что-то разговаривал по телефону, увидел вот такую конструкцию. Это спасали поводок дворников. Качественно сделано. Пришел к нам стартер вот такой фирмы. Настоящее китайское качество в японской коробке. Ну вот, установили мы стартер. Поставили штучку для кулисы. Теперь здесь минимальный люфтик. Не то, что было до этого. Ну, мы услышали, что у нас при запуске пропискивает ремень. Так что ремень у нас требуется замены. Что касаемо генератора, проверил его под нагрузкой и без, он держит 14,3. В принципе, подшипники в генераторе хорошие, подшипник натяжной тоже неплох, а вот подшипник в кондиционере издает звуки довольно сильные. Ну, на этом наш ремонт закончен, поскольку человек отказался делать подшипник кондиционера и менять ремень, сказал в следующий раз. Ну, пускай оно так и будет. Так что сейчас ставлю ремешочек обратно. И на этом все. Так что спасибо всем, кто нас смотрел. Подписывайтесь, ставьте пальцы вверх. Мы также есть как на ютубе, так и на Дзене. Ну и наоборот, на Дзене и на ютубе. Приезжайте к нам на ремонт.